на Севастополь. Это все тяжелые вещи. Ну что я могу сказать? Когда бы прошли вот эти все препятствия, переплыли Сиваш, мы его плыли, Сиваш, вот. а он три километра ширина. Три километра. Вот. Про, про. переплыли. Вот если столкнулись, есть в Крыму так называемая сапун гора В Крыму тогда горешки. Горе, горе, сапун гора. Вот. А от сапун горы. Наш, нас также собрали, то есть, говорит, ребята. Завтра будем штурмовать Севастополь. Потому что Севастополь был сильно укреплен, немцем. У него было там три или четыре обороны. Вот. Это должно было одно оборону любить, вторую оборону, третью, четвертую оборону. Вот. Вот, вот так вот мы и делали. Одну оборону отбили, вторую, третью. Вот. И шторма, последняя, последняя атака, выскочили на черный черной боли. Покупаться никто не скупался. С черным море было у нас пешочком и дальше. дальше. Вот так, так что. Так, шторм, штурманы прислали? Штурм. Это сильная атака, мощная атака, мощное оружие. Вот. Больше масс, масс, массивность солдат. Вот, вот так что. Это, это оборона была. И как и никаких там, ни зданий, ни у, это, Еще, а укрепление. Там стояли вот, и, и доты, и дзоты, и, и высокомасштабные вот, ну, видолеты стояли.